Так и хочется представить себе тот летний воскресный день, когда семья нашей героини готовилась путешествовать в Костромскую область, к бабушке в деревню. Наверное, тот день был похож на этот, но разве что только был недождливым, и календарь указывал дату 70-летней давности. Нашей героине, Нине Ивановне Храбко, в июне 41-го было всего 9 лет. Ей, ее маме и брату предстояло пережить все 900 дней блокады Ленинграда. Нина Ивановна, вы как-то сказали, что разные категории жителей блокадного Ленинграда по-разному вспоминают. Эта фраза была произнесена, я сейчас не могу точно вам сказать, или Олесем Адамовичем, или Даниилом Граниным, потому что это писатели, которые только что издали книгу «Блокада». Они оба были в блокаде Ленинграда. Решив написать книгу, они прошли 1000 квартир, 1000 ленинградских квартир, и везде беседовали с пережившими блокаду. И оказалось, что когда они опрашивали взрослых мужчин, то мужчины говорили: вот в первый же день разбомбили Бадаевские склады. Это горело неделю, это все, значит, страшно. Это такой пожар был в Ленинграде, которого сроду никто не видел даже. Это склады, где были запасы продуктов на много-много лет. То есть мужчины помнили только глобально что-то. Когда они опрашивали женщин, женщины начинали: вот началась война, мы, значит, там жили такой большой семьей, потом стало холодно, голодно, умер дедушка, умерла бабушка, очень подробно, очень много. Это их тоже не очень устроило. И потом они стали опрашивать бывших детей. И оказалось, что больше всего материала им дали эти дети бывшие. Почему? Потому что детский мозг устроен так, что он фотографирует и оставляет это на всю жизнь. Вот я сказала вам, что я помню каждый день. Я могу рассказать вам каждый день. Нина Ивановна очень хорошо помнит предвоенные дни, ощущение радости от теплого лета, семейного благополучия. Ничего не предвещало беду. Рядом папа и мама, старший брат Рома. Чего еще нужно для счастья 9-летней девочки? Отец работал в воинской части на авиационном предприятии. У него была отличная профессия – столяр-краснодеревщик, позволяющая еще и подрабатывать на строительствах дач. А мама полностью растворялась в детях, вела домашнее хозяйство. Нина Ивановна действительно сохранила в памяти мельчайшие подробности своего военного детства и прежде всего ту поездку за 25 километров от Ленинграда, куда сразу же вывезли школьников. Пробыли мы там 2 недели, и кто-то пустил такие сплетни, такие слухи, что Ленинград уже захватили немцы, что все. И дети начали разбегаться начали. Наши воспитатели, они не могли нас удержать. Но об этих слухах узнали и родители. И мама наша появилась вдруг там. И она взяла не только нас двоих, и меня, и брата, и взяла еще соседскую девочку. Мы пешком эти 25 километров, мама и 3 детей, пришли домой. А дома уже объявили карточки. А папа, да, это же был уже июль, папа в июле пришел и добровольцем, вот с 2 своими приятелями, он пошел в военкомат, чтобы их взяли. Вот они втроем пошли. У него белый билет, у него. Ему сказали: ты не пойдешь. Тебя нельзя, не имеем права. Значит, выйдя из военкомата, он увидел плакат на стене, да, а ты записался добровольцем. Он возвращается, и их всех берут добровольцами. И направляют такой в учебный отряд, где их обучают собрать, разобрать винтовку, ходить строем. Мы туда ездим с мамой, навещаем, привозим ему папиросы. В течение лета, почти до середины августа, они получили от отца 10 писем, и 2 из них до сих пор хранятся в семейном архиве. Писать кончаю, приказ к построению, завтра бой, напишу после боя. Лида, Богом молю, сбереги детей. И подпись: ваш муж и отец Ваня. И дата 12 августа 41 года, станция Дебуны. Это строки из последнего отцовского письма.
13 августа 1941 года в районе станции Дебуны был бой. Отец погиб в этом бою. Это подтвердили его друзья, те самые, с кем он записался в добровольцы. Погибшим они его не видели, но там невозможно. Они говорят, что это была там каша сплошная, что танки шли такой армадой, и там, наверное, 300 танков шло на эти 6 орудий. Вот я в 1948 году в Москву написала запрос, в Москву. Мне ответили, что ваш отец погиб смертью храбрых на Ленинградском фронте. И дата 13 августа 1941 года, станция Дебуны. В сентябре 1941-го город Ленинград был полностью отрезан от большой земли, оказавшись в блокадном кольце. Нина Ивановна вспоминает, что мама тогда пошла проситься на работу на тот авиационный завод, где прежде трудился отец. Что вы умеете делать? Она говорит, я домохозяйка, я готовить умею, я убирать умею, я шить. Шить – это нам подходит. И первая запись у нее – обойщица. Самолеты были деревянные, и У-2, и По-2 они делались из хороших пород дерева. На эти деревянные, крылья, на этот фюзеляж надо было шить чехлы. Вот это полотно натягивались без единой складочки, покрывалось эмалитом. Это особый такой состав, который застывал как твердое вещество, как клей. Потом по этому эмалиту серебрином покрывали, и они как металлические, как птички, серебристые, но и горели так же, как спички. Да, шить она любила, шила, но она тут же освоила другую профессию, очень важную для этого производства. Она освоила, маляр по металлу. И сначала 3-й разряд, 4-й разряд, 5-й разряд, 6-й разряд. То есть она была самым высшего разряда, 6-й разряд. И ей поручалась самая главная работа – это все воздуховоды, масловоды, которые находились в кабине. Они все разного цвета, и надо было нитрокрасками все это прокрасить, все. Я приходила к ней в часть довольно часто, потому что иногда мне там кто-нибудь из офицеров принесет 2 ложки каши от своей порции. Вы приходили к ней очень часто. А брат чем занимался? А брат учился, уже ремесленное училище открылись, он на 2 года старше, он учился, а ночами дежурил на крыше каждую ночь и сбрасывал зажигалки. Нам, детям и иждивенцам, полагалось по 125 грамм хлеба, а рабочим 250. Но мама, человек очень мудрый, она считала, что это за хлеб. Это бумага, это дуранда, а вместо 125 грамм хлеба можно получить 62 грамма хорошего печенья довоенного. И мама распределяла карточки так, чтобы было еще и немного лакомства. 62 грамма – это 6 печений. 2 на завтрак, 2 на обед, 2 на ужин. А я еще подкармливала мышонка, который из-за печки выходил. Брат мне говорил: дура, что ты делаешь? У тебя у самой 2 печенины, допустим, на обед. А я, его Мишенькой назвала, поскоблю по печке. Мишенька, выходи, будем обедать. И я пол-печенины ему скармливала, а потом он умер, видимо, не стал выходить. Стоит заметить, что все свои воспоминания Нина Ивановна нередко поддерживает стихотворными строчками. Она очень любит поэзию и знает наизусть многие стихи блокадных поэтов – Юрия Воронова или Ольгу Бергольц, например. Ее голос я слышу, как сейчас. То есть без ее голоса и «Последние известия», и стихи, и различные вещи, все слышала. Здесь князь Таврический когда-то встречал июньские закаты. Теперь в Таврическом саду мы собираем лебеду. Сколько пронзительных строк действительно посвятили поэты блокадному Ленинграду. Всего лишь несколько строк, а перед глазами целая история. Всю траву в Ленинграде выщипывали, как она только появлялась, и съедали. Но не испортили ни одного дерева, ни в одном парке, ни на одной аллее, ни одно дерево не было спилено. Все сохранили. Дров не было, но ни одно дерево не спилено было. А всю травку выщипывали и съедали. А нас пускали
на аэродром. А там была лебеда метровая. Мы эту лебеду собирали целый мешок. Целый мешок. И к приходу мамы были щи из лебеды, были котлеты из лебеды на олифе поджаренные, чуть ли не компот из лебеды. Из лебеды навар не густ, к тому же горьковат на вкус. И нет на свете вкуснее щей из щавеля. Но я обидеть не хочу и лебеду заразу, ведь тем, что я сейчас шучу, я лебеде обязан. Нина Ивановна, а почему вы не эвакуировались из Ленинграда? Сейчас скажу, почему. Значит, опять было постановление Ленсовета. Женщин с детьми вывести, всех вывести. Еще не по ледовой дороге, еще можно было выехать. Мы собрали какие-то узелочки, сидели на этих узелочках неделю. Потом мама говорит, нас никто нигде не ждет. Здесь нам дают, а нам карточки не выдали. Не выдали карточки, потому что, чтобы мы уехали. Мама говорит, здесь нам дают карточки. Здесь я получаю за работу деньги. Я работаю, я приношу дрова. Это наша жизнь. Зачем мы поедем, если нам в дороге машины бомбят, поезда бомбят, люди разбегаются и потом теряются, и все, на всю жизнь уже потерялись. Кто-то кого-то убило, кто-то остался жив. Мы не поедем. Если суждено нам погибнуть, мы погибнем дома, и все здесь. Все. И почему она предложила нам даже вот в одну кровать лечь? Если, говорит, снаряд, если мы погибаем, мы все вместе. Я без вас не хочу жить, вы без меня не проживете. Вот. И поэтому, да, и мама говорит, завтра пойду к командиру и скажу, напишите мне такую бумагу, такую справку, что без меня ни один самолет не вылетит. Не вылетит. Нет такого специалиста у вас больше. Ей дали такую справку, и тут же нам выдали карточки, и выдали нам стандартные справки, и нас оставили в покое. И мы вот всю блокаду мы пережили. Воду в Ленинграде отключили, как только пришли морозы. И каждый раз, пока мать на работе, брат и сестра, привязав к саночкам чайник и бидон, отправлялись на Неву. Однажды, возвращаясь уже домой, они попали под обстрел. Осталось чуть-чуть до дома, но нам его не видно. Снаряд недалеко попал, осколок влетел в наш чайник, и из чайника вода вылилась. Когда кончился обстрел, мы выходим, бетон с водой. Ехать обратно – это сложно. Опять далеко, на Неву. И там спускаться по этой обледенелой, значит, ступеням. Спускаться еще ладно, мы могли на попе съехать, а подниматься – это очень сложно. И если вода пролилась, то все, опять в очередь, опять. Вот. И мы решили, а мы замерзли, и мы решили пойти домой. Как схожи у блокадников пути. Кому из них сегодня не знакомо идти домой и дома не найти, или упасть недалеко от дома. И всех томит одно желание здесь, пока не замерли удары сердца, хотя бы однажды досыта поесть и дотепла хотя бы раз согреться. Нина Ивановна отлично помнит, как семья спасалась от холода благодаря деревянным обрезкам, которые мать приносила с работы. Всем вольнонаемным разрешили их брать. Деревянные обрезки? Да, деревянные вот отходы от самолетов. Она несла этот мешок, который был больше ее роста, и шла под обстрелом, под бомбежкой. Она никогда не пряталась. Дома вы топили эти обрезки, да? Да, и приносила, мы сразу топили. И 2 раза мы доставали, а мешок имел вот такую дыру. Мы доставали, почему мама мешок порвался, мама в него же закладывает, но мы еще не видим. Достаем вот такую вот колобашку, а в ней осколок огромный. Мы говорим, мама, смотри, этот мешок, эти дрова спасли тебе жизнь. Соседи приходили каждый день, сидели до 12 ночи. Часть из них уходила, но кто-то из них утром уже не мог выйти из своей нетопленной комнаты. А часть оставалась на диване, спал когда-то Роман, брат. Здесь мама сказала, мы будем спать все в одной кровати, я в середине, вы по краям. Диван мы отдадим нашим соседям. И они там не могли лечь. Они 5 человек сидя спали, сидя на диване. Однажды, когда мама в очередной раз принесла мешок с обрезками, Нине с братом показалось, что он неестественно тяжел. И в конце концов они обнаружили в мешке металлическую кувалду. Молодые солдаты, они решили подшутить.
и положили ей кувалду. Когда мы ее достали, мама заплакала. Говорит, вот паразиты, что делают, вот паразиты. Я еле иду, а они мне такую. Но эта кувалда, она нам так облегчила жизнь. Не работали же бани, не работали. И водопровод не работал. И мы что делали? Мы приносили снега. Эту кувалду мы раскаляли в печке. Вот 2 кирпича в печке. У нас не буржуйка была, а обыкновенная круглая печка. Мы в нее 2 кирпича вот так ставили, а сюда ставили котелок. А сюда мы ставили кувалду между кирпичами. Она раскалялась до красна. Мы ее в ведро со снегом или с водой, и у нас кипяток. И мы устраивали банный день. Нина Ивановна утверждает, что мама была очень сильным человеком. Она каждый раз внушала детям, что жизнь в движении, и выжить они смогут, только двигаясь. Но однажды утром она не встала. Мама сказала, пойдите кто-нибудь в часть, телефона же не было, пойдите кто-нибудь в часть и скажите, что я не встану, что я не приду. И мы с братом, мне вот 10, ему 12, мы ее подняли. Мы на коптилке вскипятили кружку кипятка. Дали ей выпить эту кружку кипятка. Без всего у нас уже не было никаких ирисок, ничего. Заварили мы не чистый кипяток, а заварили мы сухой травой какой-то. Была сухая трава какая-то у нас. Мы заварили, дали ей выпить, одели ее и под руки повели. Пешком вот эти 8 остановок. Она подволакивала ноги, мы ее тащили. Но мы ее притащили. И ей надо было работать. Надо работать. Она села и стала шить. И мы с ужасом вечером ждали, вернется она или не вернется. Мы понимали, что без мешка. Но брат сказал, Нина, иди. Но был такой мороз и такой обстрел, когда надо было идти. Он сказал, нет, не ходи, не ходи. Давай ждать. И мама пришла. Правда, мешок был в 3 раза меньше, столько было дровишек. Но она пришла. И на следующий день она уже пошла нормально сама. То есть я считаю, что мы ее подняли и заставили жить. Заставили жить. И она прожила у нас до 79 лет. Энергичная, такая трудолюбивая. До последнего дня все кипело в ее руках. Умница необыкновенная. А как случилось, что вы оказались в госпитале вместе с другими ребятишками? Учительница пения организовала агитбригаду из умеющих петь, читать, танцевать. 9 девочек. И вот мы впервые пришли и сказали, что мы хотим выступать перед ранеными. Пожалуйста, выступайте. И нам стали говорить, что если вы, значит, утром придете, мы вам дадим завтрак. Ну, знаете, для блокадных детей завтрак. Что такое завтрак? У меня на завтрак было 2 печенья и кружка кипятка, и больше ничего. А тут дали какао, дали пирожок и дали ложку каши. Помню столовскую женщину-работницу, она вот нам всегда приносила завтрак и всегда говорила, деточки, деточки, давайте скорее, пока какао горячее. Вот сейчас какао я не люблю совершенно. Мне одного глотка не надо. А какао то, может быть, оно было другое. А потом они сказали, вот тот же комиссар сказал, у нас не хватает санитаров, не хватает. Не могли бы вы вот покормить раненого? Не могли бы вы написать письма? Не могли бы вы... Потом мы уже сами предложили, что мы вымоем палату. И мы стали приходить как на дежурство. Часть приходит утром, нас от школы освобождали в это утро. Часть приходит вечером. Вот как санитары. И мы бинты вот эти окровавленные, сейчас их выбрасывают, а тогда их стирали. И после отнесем их выстирают, не мы стирали, но мы потом их скручиваем, чтобы, значит, снова они шли снова. Как долго вы еще продолжали? Как долго? Значит, уже в 1944 году блокада была снята, а я до конца войны ходила, то есть до 1945 года. Уже нас ходило поменьше, по-моему, 4 или 5 девочек, но мы ходили. Это уже была привычка? Да, это была потребность. Это был город летчиков. Летчики лежали, мальчики, в 19-20 лет. И вот когда меня комиссар взял за руку однажды и повел в палату, говорит, Нина, пойдем со мной. А я очень хорошо читала тогда. Я не столько пела, сколько читала.
стихи на память, да, он меня взял за руку, привел в палату, где лежал один человек. Но это была белая мумия. То есть не было ничего, ни рук, ни ног, ни головы, ни лица не забинтовано. Все было в бинтах, и все было даже не просто в бинтах, а все было в гипсе, И он сказал: вот читай, пожалуйста, читай. Я говорю: а что читать? А что хочешь? И я прочла «Сын артиллериста». Тогда еще это не напечатано было стихотворение Симонова. Это было стихотворение в рукописных листах ходило. Там есть такие строки: «Ничто нас в жизни не может вышибить из седла». Такая уж поговорка у майора была. Когда я закончила читать, я подошла к этому раненому близко и думаю, а мысль такая промелькнула: а слышал ли он меня? И вдруг я увидела по бинтам течет слезинка. 27 января это была снята блокада. Это был день, который мы ждали больше, чем День Победы. Это совершенно вам скажет любой блокадник, любой. Потому что в этот день, во-первых, был салют, приказ для этого салюта отдал Говоров. Кто такой Говоров? Это командующий Ленинградским фронтом. И ленинградцы, выйдя на улицу, они никогда не кричат. Они до сих пор в Москве кричат во время салюта. В Ленинграде никогда не кричат. Они стояли и плакали. Ночью все вышли на салют, все. Но они стояли и плакали. Вот это я хорошо помню, потому что это совершенно точно было. За залпом залп, гремит салют. Ракеты в воздухе горячем цветами пестрыми цветут, а ленинградцы тихо плачут. Не успокаивать пока, не утешать людей не надо. Их радость слишком велика, гремит салют над Ленинградом. Их радость велика, но боль заговорила и прорвалась. На праздничный салют с тобой пол Ленинграда не поднялась. Рыдают люди и поют, и лица заплаканных не прячут. Сегодня в городе салют. Сегодня ленинградцы плачут. Нина Ивановна вновь и вновь возвращается в прошлое. Все подробности, конечно же, достойны отдельных рассказов. Да и правда, может быть, все, что сохранила память, пора собирать в архив. Достойное место в этом архиве могла бы занять и ее история семейной жизни. Жизни жены офицера и счастливой матери и бабушки. Кстати, вот уже 13 лет наша героиня является председателем Совета блокадников Хорошевского района. А это значит, что перед глазами у нее еще немало судеб с блокадным прошлым. Неспокойный, неугомонный, неравнодушный председатель создает для своих ветеранов хорошие условия для интересных будней. Походы в театры, творческие посиделки, встречи со школьниками, концерты, презентации. Совсем недавно была поездка в Ленинград, вновь всколыхнувшая воспоминания в кругу своих единомышленников. Из всех наград моих самые дорогие мне вот этот вот знак, это не медаль. Этот знак давался тем, кто пережил всю блокаду, но ему не было 14 лет, потому что кому было больше 14 лет, тому давали медаль за оборону Ленинграда. Тому, кто пережил блокаду, кто все невзгоды испытал, почетный знак, не как награду, как символ город наш вручал. На нем кольцо и яркий пламень. О многом говорит оно. Носи, блокадник, знак и помни, кем было детство спасено. Нам остается загадать, что в ближайшее будущее мы с трепетом перелистнем страницы уникальной летописи человека, сумевшего выжить в те страшные блокадные дни и способного сегодня дарить заряд бодрости и радость людям.